тренеров был по одному шансу. Вот же я оголошую час крадишки. Я не думал, что меня кто-то украдет. Я, просто я понимала, что такого молодого человека нельзя, нельзя бросать. И замечательно, что ты в нашей команде. Благодаря ей я в проекте, и я участвую. Я на третьем уровне нокаута. Я буду петь Риана, вы фан лав. Скажите, а вы можете кусочек спеть из этой песни. Yellow you know diamond in the sky. Извините, я просто волнуюсь, чуть-чуть слова забыл. Последний раз вверх тебя, конечно. Растерялся. Ну, пристал. не, просто я растерялся, просто я забыл, как надо петь этот припев этот. А давай еще раз играем, что ты не забыл, давай. Переживал, потому что не получалось, я не знал, как спеть лучше. Буду вот спеть и с и эмоционально, чтобы за полтора минуты как-то показать свой, свою силу, свой, свой талант. Да, замечательный, да, замечательный. я постараюсь на все сто процентов. Это для меня важно, потому что я думаю, это мое будущее. Остается та, которая. Начинала я арию. После предыдущего этапа Оля осталась единственной девочкой у команде Тамары Гварцетели. Это очень страшно. Я себя чувствую не просто в меньшинстве, а так вот как-то вдалеке вообще от всех. Я решила взять более роковую песню «Bring me to Я могу вам напеть. Я очень расстроилась, что не будет Тамары Михайловны. Она какую-то такую невероятную энергию излучает, доброты и поддержки. Но я я так... надеюсь, что будет все хорошо. Я тоже очень волнуюсь за вас. крепкая вокалистка с очень красивым голосом, с нереальным диапазоном, чем она прекрасно имперегрально владеет. Я каждый раз переживаю, как в последний думаю, ну блин, ну наверное, если закончится, ничего страшного. А потом ну, так, Оля, нормально, настройся. Я хочу дальше и дальше и как можно дальше. end of diamond in July, and we're side by side. It's your shadow crosses mine. What it takes to come alive is the way. This place we find a love in a hopeless place We find a love in a hopeless place We find a love with a Потриматься на этой сцене и послушать вас. Дуже так книжно посмехается Аня. Мне понравился Янош, как он владел вот -мелизматикой, да, очень лился. Весь цыганский народ пел вместе с вами. Это действительно замечательно. Вашим родителям большие аплодисменты. Это здорово, когда семья поддерживает. И я я хочу сказать пару слов про Ольгу. Конечно, артистка. Вот сразу видно, да. Песня тебе очень подходит. Ну все волновались. И понятно, что вот это волнение, очевидно, вот там первые ноты были много не уверены. Принимать решение тренеру, но я хочу вас поздравить, потому что вы были замечательными. Спасибо вам. Сергей. Меня удивила Ольга в том плане, что все-таки мы следим, как человек развивается в проекте, да, и это очень приятно видеть, когда разные грани есть у таланта. Дион она пела. Дион, да, в самом начале на слепых прослушиваниях, нереально, да, вот эта нота, которая да, всех в конце за... заставила обернуться. И вот сейчас вот такой рок стайл. Что касается Януша, то Здесь неожиданная такая версия песни известной Рианы. У нас уже звучали каверы, в том числе в моей команде. И этот кавер тоже имеет место быть, он прикольный, совершенно в, в другой манере. Для меня, как мне показалось, несмотря на то, что ты справился с этой задачей, меня не, мне не хватило риска немножко от тебя. Хотя вы молодцы, правда. Спасибо, Серёжа. Станислав. по Тішки мюзикл мені більше сподобався, ніж Івенесенс. У вас, Оля, ну, сильний голос і хороші вокальні дані, але мені здається, що це не ваша музика. Тому що, ну, я трошки розбираюсь в рок-музиці чуть-чуть. І це виглядало як людина з іншого жанру, яка співає рок-пісню. І тому мені до кінця. Розуміючи, що у вас сильні вокальні дані і що у вас є ну, попереду багато майбутнього. Мене не вразило виконання, тому я думаю, що треба ще працювати і працювати. Що стосується Яноша, це людина з моєї команди. Ви що хоче, ну яка була в моїй команді, ви що хочете, щоб я своїх здавав? Ах, Святослав. У мене є до нього претензії, як він співав. Він знає, ми з ним багато говорили, але мені дуже подобається тембр його голосу. І тому я, ну я правда, я не буду отак от розділилися. думки. Я не буду. Видавати перевагу, тому що я вважаю, що вони обоє достойні того, щоб виступати в цьому конкурсі. Отак, от Юрію, тепер попробуй розберися з цими коментарями. В Цьому плані мені легше, тому що у нас спільна думка з е, Тамарою. Я всегда уступал дорогу женщинам. Оля! Оля! Олюшка, мы витаем! И Януш, витаем. Ой, И я на святая Оля! Олюшка! Моя девчонка, мы тебя витаем! Ну, подякуй пану Юрию! С Богом, наша Петя! Это значит, я дошла до прямых эфиров. А -а -а, боже мой, это очаровательно, боже мой. Я хочу обниматься с мужем, уже скорее. Это вот такие было решение Тамары. А вот эти черные брови, то ты очень красивые. Нас покидает наш проект. Не хочу тебя отпускать, не хочу. Можешь еще пойматься? Дуже талановитий, дуже, безмежно талановитий. Дякую за те, що прикрасив наш проект, за те, що відрекомендував себе в цій Україні. Скільки ти був? 18. 18 років. Молодець. Де мої 17 років? Поздравляю, удачі тебе. Удачі тебе. Этот проект для каждого человека это мечта просто. Останний рывок до зеркового Олимпу. На чего ни улюбленців публики. улюбленцы Даже моя мама не слышала, так как я это пою. Мне нужно быть другой. Это ты? А -а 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 -а. Тренерские решения, до яких неможливо подготовиться. Обеих бы отправил бы домой Кому доведеться попрощатися з шоу за крок до живих ефірів? Наконець я понял, почему на самом деле Тамара не приїхала. А хто назавжди закарбує своє ім'я в історії голосу країни? Останній раунд нокаутів дивіться вже завтра о 21.00. Я б вже застрелився зараз. Чвертьфінал у живому ефірі пролунає наступної неділі. Це буде неймовірне шоу, на яке чекає вся країна. Що ви за жесть устроїли на каналі 1+,1?»